Сегодня я поделюсь информацией о том, как избавить ребенка от кашля за 3 дня. Говорить я буду про кашель, который проходит без температуры. Вам потребуются народные средства и, конечно же, ваша любовь к ребенку. Итак, у ребенка начался сухой кашель. Температуры нет, насморка нет, но кашель это уже нездоровый симптом. Я не врач, я просто мать, которая лечит своего ребенка. Мне понадобится для лечения имбирь, малиновое варенье, звездочка или доктор Мом, либо любая согревающая мазь, но не капсикам, не для суставов, нет. То есть мазь на основе масел, которые согревают. Что мы делаем? У ребенка начался кашель, он начинает кашлять. Первое, что лечит кашель очень эффективно, это ингаляция. И лучше всего ингаляция эффективна, если вы используете листья эвкалипта. И лучше всего использовать листья серебристого эвкалипта. Они не длинненькие, они такие кругленькие. По двум краям так растут, влево-вправо, серебристый эвкалипт. Вот он самый эффективный, он самый полезный. То есть не нужно покупать никаких ингаляторов и тому подобное, как в детстве нас прогревали, делали ингаляцию. В кастрюлю мы заваривали, или на картошке, или в данном случае я кидаю в кастрюлю эвкалипт, довожу до кипения, сажусь с ребенком вместе перед кастрюлей, кастрюлю ставлю на табуреточку, накрываемся одеялом, чуть-чуть приоткрываю крышку, чтобы не так сильно пошел сразу жар, и начинаем дышать. Ребенку лучше всего лицо закрывать хлопчатобумажным полотенцем, либо салфеткой, оставлять только открытый нос и рот. Лучше всего какую-нибудь шапочку хлопчатобумажную придумать, которая на все лицо будет, где будет открыт только нос и рот. Так лицо не будет обжигать, и ребенок будет лучше дышать, не кричать и не капризничать. Вот, во-первых, само нахождение в парах трав, но приятные и полезные и для кожи, и для легких, и вообще, в общем. Ну, в данном случае мы говорим про кашель. То есть эффективнее всего помогала ингаляция с эвкалиптом. Если, конечно, у вас листьев эвкалипта нет, можете также просто подышать над паром с добавлением шалфея, который вы можете также приобрести в аптеке. Да, и те же листья эвкалипта, в принципе, может быть, и в аптеке приобретете. Вот. Если на ночь вы сделали ингаляцию, и она за один раз вам не помогла, и на следующий день ребенок начинает кашлять, во-первых, что делаем? Если ребенок начинает кашлять, в первый же день, если нет у него температуры, вернее перед сном, вы его тепло одеваете. Если есть звездочка, намазывайте звездочкой ножки, одеваете теплые носочки, мажете легкие, только не затрагивая область сердца. То есть мажете тут сверху и по бокам, и снизу. Ну вот как легкие есть, только без области сердца. И на спине также надеваете хлопчатобумажную рубашечку, а сверху надеваете шерстяную жилетку, чтобы ребенок ночью хорошо прогрелся, чтобы прогрелись хорошо ножки. Главное, когда ребенок кашляет, ни в коем случае ему не подмерзать, а ночью по максимальному прогреться, пропотеть, и тогда, возможно, даже утром он проснется здоровым. Хорошо, на следующий день не помогло, ребенок опять кашляет. Ночью, если ребенок кашляет, не поленитесь, встаньте, сходите, сделайте теплой водички и с теплой водичкой смешайте малиновое варенье, либо дайте отдельно ему сначала ложку меда. Мед не нужно в кипятке мешать, так теряются его целебные свойства. Лучше ложку меда съесть полностью, ну, чайную ложечку, и запить теплой водичкой. Если нет меда, то, соответственно, с малиновым вареньем помешали, дали попить, ребенок сразу, в принципе, перестанет кашлять и уснет. Также на ночь
носочки и шерстяную жилеточку, чтобы ребенок хорошо прогрелся. Еще я даю даже для профилактики ибупрофен. Он недорогой, в отличие от нурофена, но действие то же самое. То есть, как только ребенок вы видите, что что-то начинает подкашивать, дайте сразу ему ибупрофен по инструкции. Давайте по инструкции. То есть от него никаких особо противопоказаний не будет, но для иммунитета это уже будет поддержка. Так, второй день прошел, и третий день вы видите, что он опять кашляет. Тоже на ночь обязательно, то есть каждый вечер ингаляция. Также ингаляция, также прогреваем ножки, также прогреваем легкие. И также даем малиновое варенье. И еще самое лучшее эффективное средство, но детям не очень нравится вкус, имбирь. Некоторые его просто порежут, бросают в чай. Это неэффективно. Почувствуйте разницу. Имбирь просто потрите на терке, заварите его и эту водичку добавьте себе в чай для начала. И вы поймете разницу. Это будет такой продирающий вкус, что вы моментально почувствуете, как этот имбирь, его пары, его действия моментально вас охватят изнутри. Очень эффективный имбирь при лечении простуды, ОРВИ и очень хорошее иммуноподдерживающее средство. Поэтому я ребенку на свой вкус сначала пробую, чтобы он не был не такой острый напиток. Также тру имбирь, заливаю водичкой, кипяточком, и эту водичку фильтрую, добавляю также в эту имбиревый настой малину, и еще я могу добавить туда гранатовый сок для гемоглобина. Ну и тоже, как бы, в общем, для иммунитета. То есть водичка становится сладкая, вкусная. Главное, вы сами на свой вкус попробуйте, чтобы это было не горько. Итак, в принципе, за два дня вы увидите улучшение. И если не помогает, то попробуйте еще одно средство. Лучше всего, когда ребенок болеет, спать вместе с ним. И спать вдвоем. То есть ребенок посередине, мама, папа слева, справа. Это будет намного эффективнее, если вы перед сном желаете ему здоровья. И обязательно скажете ему, чтобы ребенок сказал: я здоров, я завтра утром проснусь здоровым. Прочь болезнь, уходи болезнь, я сильный, я здоровый, я утром проснусь здоровый, болезнь уходи. И также вы либо как мать, либо и отца попросите, чтобы всю ночь мысленно желали ребенку здоровья. Может быть, это, конечно, смотрится смешно, но это помогает. Когда вы почувствуете, что вы очень много сил и энергии потратите за ночь своими пожеланиями, но не то, что вы не будете спать, просто мысленно всегда желайте ребенку здоровья. Засыпайте, желайте здоровья, скажите, чтобы он сам проговорил эти фразы, что он сильный, он здоровый, он утром проснется сильным и здоровым. И это тоже поможет. По крайней мере, я служу по своему примеру. И за 3 дня у нас кашель проходит. Ну, а если это уже не первые там признаки простуды или что-то, обратитесь, конечно, лучше к врачу. И полечитесь уже, как врач пропишет. Всем желаю здоровья, хорошего времени суток, не болейте, любите своих детей и желайте им скорейшего выздоровления, и тогда все у вас вместе получится. До новых встреч!